Здесь артисты поют, танцуют, рисуют, выполняют высокие прыжки и увлекательные трюки. Озорные морские животные никого не оставят равнодушным. С первого взгляда они заряжают зрителей магической энергетикой моря, а все брызги – на счастье. Морские животные, такие как дельфины, киты, воплощают в себе доброту, красоту, морскую красоту. Ну и вдохновляет кого-то на что-то, вдохновляет какие-то добрые дела. Во время шоу это совсем другие эмоции. А после шоу есть такая возможность их погладить, с ними сфотографироваться. Тайны семи морей откроют зрителям подводные обитатели. Черноморская Афалина Адель, обаятельные киты-белухи Кася и Лера и юморист-морской котик Сеня. Вместе с ними вам предстоит отыскать таинственные сокровища. Дельфинарий будет работать в Барнауле рядом с ТРЦ-арена до конца октября.